Всем здравствуйте, снова с вами распаковочка. Данная посылочка представляет собой пакетик, в котором лежат кабели USB. Это micro-USB для всех телефонов, смартфонов, кроме Apple. Вот такие вот красненькие, перевязаны проволочкой. Что-то не фокусируется. В общем, вот такие вот кабелечки. Здесь обычный micro-USB. Здесь то же самое. Так, сейчас проверим работу. Вставляем зарядник, берем телефончик, все видим, зарядочка пошла. Соединяем. Это кабель раз. Теперь берем другой кабель. Вставляем зарядник, вставляем в телефончик. Все, зарядочка пошла. Кабели очень хорошо держатся здесь, очень плотно, ничего не болтается. Такие вот они плетеные в оплетке, достаточно жесткий и не так быстро сломается. Переломится в каком-то месте, то есть по нему можно пройтись, мне кажется, даже на машине проехать, ему ничего не будет. Ну, в принципе, и все, что я могу рассказать о них. Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч!